вот заштопала. Как ты так льва-то порвать умудрился, я не знаю. Бабуль, ну силу не рассчитал. Сил он не рассчитал. Ты куда это собрался-то? Как куда? Подвиги совершать. Подвиги? Это мы умеем. А вот в комнате убраться, это нам не подвиг. Раскидать вечно по дому трусы с носками. И айда к своей выдре. Гидре! Какая разница? Сколько у тебя подвигов на сегодня? Ну, 15-16. Чтоб до 12 дома был. Ну, бабуль! Не бабуль! И шапку надень. Да куда я тебе шапку-то надену? А как же шлем геройский? А менингит геройский ты себе не хочешь заработать? Бабушка плохого не посоветует. Не посоветует она. А вот это вот, что такое вот это вот? Надо мной же все друзья будут смеяться. Зато не потеряешь. Кто-то над тобой смеяться-то будет. Ну, Гермес. Ну, Гермеса помню. В 94-м в него ваучер вкладывала. Кто еще? Персей, Икар, Тесей, Афродита, Ариадна. Ты что мне тут название придорожных кабаков-то перечисляй? Хотя туда реально только бессмертным-то и можно ходить. Бабуль, тебе никто из моих друзей не нравится. А чему хорошему тебя научат эти аргонавты? Не просыхать годами. Ты от них подальше держись, слышь, Геракл? А то будешь вот как Прометей в 22 года без печени. Ну, бабуль! Не бабуль. Мне мать циклопа звонила. Ты зачем его убил? Чё я ей говорить буду? Да это не я. Это Одиссей Кривой. А почему тога в крови? Одиссей рубил. А я просто рядом стоял. Забрызгало. Одиссей, он царский сын. Его в раз отмажут. А ты чё будешь делать, герой? Подвиги совершать. Какие подвиги? Какие? Убийство Лернейской гидры. Похищение пояса Ипполиты, царицы амазонок. Это что, подвиги? По мне так чисто уголовка. Слышь, Геракл, ты себе девочку бы какую-нибудь нашел. Хоть страшненькую, раз уж без чудищ-то жить не можешь. Гектор! Гектор! Нет его здесь, он в соседнем подъезде живет. Извините! Извините! О, Гомер пришел. Левее дверь, Гомер, левее. Заходи. Куда? Здравствуй, Анок Салкевна. Чего тебе? Приходи на выборы, вот тебе листовочка. На. Господи. Ой, наш мэр Гомер. Молодец. Молодец, что баллотировался. Молодец. Ты и говорить красиво умеешь. И глаза на многое закрываешь. Эд, слышь, Гомер, кто там еще баллотироваться-то? Ну, Ясон еще. Но он мне не конкурент. Кто ж в Древней Греции будет за еврея-то голосовать? Геракл, ты что ли? Я, дядь Гомер. Слушай, у меня к тебе тоже дело есть. Маленький разговорчик. Слушай, ты не мог бы там сказать на Олимпе, что Авгиевой конюшни расчистил не ты, а муниципалитет Афинского района? Эх ты! Ну или хотя бы при поддержке муниципалитета. А я за это дело твое замну с похищением льва из зоопарка. Гома, есть будешь у нас салат. Какой? Оливье, блин. Думай давай, какой в Греции салат. Геракл! Что, бабушка? Кашу будешь? Какую? Геркулес! Что, бабушка? Фу, блин, прикалываешься, что ли, бабуль?
Ладно, пойду я, не буду вам мешать. Ярякал, проводи. Мне ж надо с кентаврами разобраться. Имеют ли они право голоса или проходят как транспортное средство? Ладно, пойду. Давай, дядя. Аккуратней там давай, а? Кто там? Это я, Зевс, бог грома и молнии. И злостный неплательщик алиментов. Заходи. Папка приехал! Сынок! Большой ты какой! Ну зачем ты так с сыном-то? Эх ты, бросил сына на плечи бабушки. Я не бросил, я тебе его на лето привез. Тебя 20 лет не было. Но я же не виноват, что у нас в Греции всегда лето. Вот все вы мужики одинаковые. Как алименты платить, так мы с Олимпа, мы выше всего этого. Все, женщина, я забираю Геракла на Олимп. Какой Олимп? Не поедет никуда. Пусть здесь остается, здесь и воздух чище, и здоровье поправит. И забор мне, кстати, поправит. Мы олимпийские боги, а нам, олимпийцам, ерундой не пристало заниматься. Ты это Плющенко скажи. Как говорится, будь ты бог, будь полубог, но чтоб бабушке помог. Не поедет никуда. Мамуль! Бабуль, ну отпусти с отцом. Я же рожден, чтобы совершать подвиги, черт подери. Я не могу. Ну, бабуль, ну отпусти. Ну я же герой, герой. Герой, герой. Ну, я же самый мужественный. Ну, мужественный, мужественный. Ну, поделай еще так тогда. Ой, как мне нравится. Ладно, езжайте. Спасибо, бабуль. Шапку только надень. Хорошо. Пойдем, Геракл. Погодите. Вот солений вам в дорогу набрала. На. Только амфоры верните. Хорошо, бабуль. Ну, вылитый я в молодость. Вылитый.